Добрый день, меня зовут Марина. Добро пожаловать ко мне на канал. Сегодня мы с вами распаковываем коробочку с сайта Makeup. Я в прошлый раз вам показывала Trussardi Donna Pink Marina. А здесь у нас тоже Trussardi Donna. Единственное, что из коробочки я ее не вынимала. Сейчас вместе с вами откроем. И я вам расскажу вам о чем. О том, что в очередной раз заказ с сайта Makeup, потому что цены меня устраивают. А если не устраивают, значит я жду хороших цен. Что мне нравится на Makeup? Там есть одна такая фенечка. Допустим, вы видите по какой-то очень интересной цене какой-то продукт. Неважно, пусть это будет что-нибудь из парфюмерии, либо что-то из ухода. Скидки очень хорошие. Вы забрасываете этот продукт к себе в корзину, но понимаете, что вы, допустим, сомневаетесь и оставляете все это дело в корзине. Если вы оставляете этот продукт в корзине, у вас цена не меняется. То есть вы можете зайти через 2 недели, все-таки подумать о том, что нужно вам это или нет. Время у вас есть. И приобрести по той скидке, по той цене, которую вы забросили в корзину. Очень хорошо упаковывают. Когда как? Когда в пупырку, когда вот в такую бумагу, но тем не менее, извините, хотела вам показать. Все приходит вовремя. Служба DPD доставляет все замечательно. Заранее звонят или звонят. И у нас здесь композиция Trussardi Sound of Donna в объеме 100 мл. Это у нас уже Eau de Parfum. Если у нас Pink Marina очень нежненькая, красивая, с Eau de Toilette, здесь у нас уже Eau de Parfum. Показываю для тех, кого интересует информация по коробке, как она заслюдирована. Может быть, кто-то пытается приобрести что-то с рук. Вот. И буду вам, пока я распаковываю, чтобы не терять время, чек я вам покажу, за сколько я купила. Пожалуйста. Видно, да? Очень дешево по сравнению с нашими российскими магазинами или бутиками. Называйте как хотите. Раньше с огромным удовольствием я заказывала и в Литуале, и не только онлайн, но и офлайн ходила. Но с этого года коронавирус, что ли, так повлиял на все это дело, что скидки мнимые, как я говорила. Итак, у нас Trussardi Sound of Donna. Это у нас парфюмерная композиция 2018 года. Это самая дерзкая Донна из всех Дон, которые на данный момент представлены парфюмерным домом Trussardi. Так. Внутренняя коробочка у нас цвета такого орхидейно-сиреневого, да? И Донна наша Sound уже в таком флаконе. Флакон у нас прозрачный, уже парфюмерную жидкость уже здесь у нас видно. Плечики у нас металлические. В данном случае также очень тяжелый
тяжелая крышечка. Здесь у нас, если здесь у нас эмблема дома Trussardi, то здесь у нас просто буква T. Так, здесь вот так. Ровненький флакон, металлические плечики. Пульверизатор, в отличие от Pink Marine, у Pink Marine он розовый, здесь он пульвик беленький. И здесь у нас такие волны. Этот флакон выигрывает по сравнению с Pink Marine. Pink Marine флакон покрашен. И когда вы будете ставить на стол и передвигать этот флакон по столу, у вас здесь, соответственно, ничего стираться не будет. В отличие от розовой Марины. Это группа восточно-цветочная. Парфюмер Эмилия Куперман. В верхних нотах зеленый миндаль, магнолия и мандарин. В средних нотах гелиотроп, тубероза и роза. В базе взбитые сливки, каштан, пачули и сандал. Очень стойкий аромат. И шлейф очень заметный. Поэтому, что касается лета, я немножечко сомневаюсь, потому что он очень стойкий. Но, возможно, я посмотрю. Сейчас однозначно я поношу, пока прохладно. Также я эту парфюмерную композицию рассматривала очень давно и слушала постоянно в магазинах. Не устраивала меня стоимость, как я и говорила в прошлом обзоре на Pink Marine. Для меня это очень напористый, ягодно-фруктовый, яркий, сладкий, при этом зеленый миндаль. И именно зеленый миндаль эту композицию делает запоминающейся. Поэтому он не липкий, хотя он и сладкий. Он свежесладкий, с ореховыми нотами. И база сливочная и кожа с молоком. Я в прошлый раз не сказала о том, что в Pink Marine про кожаные ноты. Во всех парфюмерных композициях Trussardi, так как этот бренд изначально занимался и занимается, собственно говоря, кожей, а во всех парфюмерных композициях Trussardi прослушиваются ноты кожи. Она есть, она очень такая мягкая, она замшевая. Может быть, даже кто-то, если не знает, что там есть кожа, вычленить эту ноту не может. Но если кто будет слушать, вы послушайте, наверняка вы услышите очень нежную кожаную ноту во всех композициях. Поэтому кожа есть в базе везде. Это такой лактонно-пудрово-пачулевый аромат. Очень напористый, как я сказала, и с ягодно-фруктовыми нотами. Хотя здесь фруктовые ноты не заявлены, они однозначно там есть фрукты. Причем такие яркие, красные, сладкие, звучные. И очередной флакон Trussardi Donna, Sound of Donna пополнил коллекцию Trussardi. И я этому очень-очень рада. Заходите на мой канал, оставляйте лайки. Всем хорошего настроения, отличных покупок. Желательно, конечно, со скидками. Всех обнимаю, будьте здоровы. Ваша Марина. Пока.